в работе Kuga Max Speed у нас по задачам это герметизация мотор-колеса и полная герметизация треки со всеми коннекторами. Вот. Герметизация как раз и находится в процессе, мотор-колесо, соответственно, уже герметизировано и установлено на штатное место. Собственно, из чего складывается стоимость герметизации деки. Это снятие крышки верхней, и каждый коннектор проходится герметиком, герметизируется. Здесь была произведена у нас герметизация мотор-колеса. И, в частности, он полностью разбирается, промазываются подшипники дополнительно специальной термостойкой смазкой, в случае, если сальник износится и начнет пропускать воду. После чего мотор заливается диэлектриком для предотвращения замыканий. И после чего промазывается и закрывается внешняя крышка. Вот в данном варианте она находится с другой стороны. Эта часть несъемная.